Всем большой привет! Я рада приветствовать вас на своем канале «Жизнь в Хрущевке». Добро пожаловать в первое новогоднее видео в этом году. Прогулялись по магазинам, напитались новогоднего волшебства. Так что сегодня начнем уже готовиться к Новому году. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал, ну а мы начинаем. Начать свою подготовку мы решили с мини-ремонта. Ремонт заключается в том, что сделать пару стен в зале, в гостиной, не знаю, как это у нас называется теперь, так как главный атрибут в виде елки у нас будет стоять именно здесь, и нам нужен красивый фон для этой елки, чтобы она, конечно, не стояла как не знаю кто. Долго думали, что такого эдакого сделать. Главное, чтобы было красиво. Но и главное, конечно, у нас это бюджетно, потому что мы делаем ремонт сами, своими силами, чтобы нам было это по силам. И решили, что готовое решение, конечно же, будет. Вы увидите. И затеяли мы, конечно, что-то интересное. Для себя это делаем впервые. Так что мы сами не знаем, что будет в результате, но, конечно же, с вами поделимся. А пока мы делаем подготовительные работы, делаем разметки будущей нашей самодельной стены. Пока мы все это тут делаем, разлиновываем, расчерчиваем, хочу представиться. Для тех, кто впервые у нас на канале, меня зовут Евгения, мне 36 лет. Есть муж Сергей, который именно занимается нашей стеной, и 3 детей. Вот уже скоро год, как мы переехали в данную квартиру. Квартира у нас двухкомнатная, досталась она нам по наследству. Квартира, так сказать, хрущевского типа, то есть, соответственно, маленькая кухня, маленький коридор, маленькое все. В квартире, двухкомнатная квартира, но имеет всего 44 квадрата. Это общая, а жилая всего 34 квадрата. Но мы этому тоже очень рада, потому что нам все-таки это досталось по наследству. У нас есть еще дом в деревне. Мы его сделали как предусадебный, да, участок, так сказать, наша дача, на которую мы будем с вами ездить обязательно летом. И там тоже, конечно, работа непочатый край, потому что там нужно наводить порядки и все перестраивать, потому что мы делали все там, так сказать, на скорую руку, потому что мы там жили, и бюджет у нас не позволял. Сейчас у нас бюджет немножко стало попроще в этом плане, потому что я стала работать, и мы начали что-то продвигаться в ремонте. Но при этом мы делаем ремонт самостоятельно, бюджетно, может быть, где-то экономим, хотя, может быть, это и неправильно. Но мы учимся на своих ошибках, что-то у нас получается, что-то нет. И в этот раз мы делаем самостоятельно имитацию кирпичной стены. Что мы уже сделали? Мы сделали с помощью линейки разметку. Предварительно, конечно, прогрунтовали стену, затем на разметку наклеили малярный скотч узенький. Это будет у нас, так сказать, швы. Затем Сережа у нас замесил плиточный клей, именно из него мы делать будем эти кирпичи. Наносим небольшим слоем на стену до 5 миллиметров, и через 3 часа вуаля, получаются уже кирпичики, потому что пока не совсем сильно засох этот плиточный клей, мы убираем малярный скотч. Работа очень монотонная, кропотливая, потому что здесь не нужно торопиться. Если одно неловкое движение, и кирпич может, так сказать, пойти по швам. Но осталось самое приятное – это покраска. Для начала мы покрасили все швы между кирпичиками. Это у нас будет обычная белая краска, но мы, может быть, немножко это делаем неправильно. Но хотя со стороны смотрится даже очень красиво. Даже мне, честно, доверили такую работу. Я, конечно, вся измазалась в этой белой краске, но мы это сделали. Затем у нас покраска самих кирпичиков. Кирпичик тоже нужно красить аккуратно, у нас это не очень получилось. И мы в последующем еще перекрашивали швы белой краской, но
кисточку взяли немного потоньше, чтобы все-таки швы были у нас не как кирпичи, а выделялись. Делали мы данную стену 2 дня, хотя стена у нас, можно сказать, метр на 2,5, да, сколько тут, 2,5 квадрата. Конечно, это делали мы с промежутками, чтобы все успевало просохнуть, то есть грунтовка должна просохнуть, потом должен просохнуть немножко клей, плюс покраска. В общем, заняло все это 2 дня, но в эти промежутки времени муж у меня тоже не халявничал, а делал камин. Делали мы его экспромтом из того, что было. Был у нас, вернее, мы насмотрелись видео сначала в ютубе, мне захотелось, сначала мы хотели сделать его из картона, но у мужа на работе, так сказать, был пеноплекс 2 штуки, потом нам еще дали кое-какие, и мы докупили немножко пеноплекса. В общем, мы решили сделать из пеноплекса, чтобы он немного стал устойчивее и потяжелее. Все, что сейчас вы видите, это, конечно же, только основа. Нужно еще будет доделывать, дорабатывать в каких-то местах. Как делать, мы вас учить не будем, потому что на просторах интернета достаточное количество обучающих видео с разметками, с размерами, различные виды из картона, из пеноплекса, из ДВП, из ОСБ, из чего только не делают такие имитации каминов. Так что можете посмотреть обучающие видео и самостоятельно что-то придумать. Мы вот так и сделали. Мы насмотрелись несколько видео и приняли решение, что нам вот именно такой способ пригодится. В общем, в длину он получился у нас метр, в высоту чуть повыше. Но уже совсем скоро, в ближайшие секунды, вы увидите, так сказать, почти что готовый вариант. Я тоже не сидела без дела, делала в детский сад елочку на конкурс. Елочка у меня сделана из шариков, шарики из фольги, которые мы катали всей семьей. Идею также нашла на просторах интернета, там вполне достаточно всего. Если хотите, берите за идею, делайте, потому что сейчас в детских садах, наверное, во всех, в школах, в детских садах идут всякие различные конкурсы елочек, новогодних поделок, новогодних игрушек. Но я вот решила вот такую сделать елочку. У нас главное условие было елочка более 30 сантиметров. И ничего лучшего я не нашла и простого, чем сделать именно такую елочку. Украшала я из того, что у меня было в доме. Различные какие-то шарики маленькие. Можно было, конечно, немножко по-другому сделать, но как уже сделалось. Клеила я на горячий все это пистолет. Дети помогали, но я с осторожностью их допускала, готова была лучше сама сделать, потому что все-таки горячий пистолет. Пару раз я этим горячим клеем тоже обжигалась, поэтому если решите делать, то делайте все аккуратно. Получилось вроде бы ничего, так красиво, и немного такого спойлера скажу, даже заняла 1 место, чему я просто удивлена была. Но что есть, то есть. Ну что, теперь обещанные мои покупки к Новому году. Нынче я купила немножко так для декора. В общем, вы уже, наверное, заметили, у нас все-таки сделался камин. Мы его отделали, отрисовали, покрасили. В общем, это такая самоделка. Вроде бы она на картинке смотрится красиво. Но на самом деле там есть кое-какие недочеты. Я не буду вам говорить, чтобы вы зацикливались. Но они есть. В общем, вышло даже очень прилично. Его мы же, конечно, еще будем немножко доделывать. Но не суть. Сейчас покупки к Новому году. Итак, что я купила нынче? Купила гирлянды. Давно хотела гирлянды, именно занавеску на окна. Купила одну побольше, это в нашу комнату, в зал, и одну в детскую. Так, дальше я купила
набор шаров. У меня в золотом, в желтом, так сказать, золотом, да, и в красном цвете. У меня есть, в том году также покупала я красный и желтый цвет золотой. Что-то у меня еще с того года осталось. Ну, там совсем немножечко, потому что основную часть мы, к сожалению, перекокали на елку. Елка у меня небольшая, 1,20 м, вроде бы 1,50 м. В общем, будем в ближайшие дни ее украшать, но не сегодня. Сегодня у нас только покупки, потому что если я украшу елку очень рано к Новому году, то, скорее всего, она у нас опять очередной раз просто не доживет. Поэтому мы немножко не торопимся с этим, а оставляем ощущение праздника на потом. Так, дальше купила вот такие вот шарики. Ну, это уже просто обычные такие же, только чуть-чуть другого стиля, так сказать, поменьше. Они стоили 4 рубля, вроде бы я покупала по 4 рубля, только не помню где. То ли я покупала в Леруа их, то ли в ленте. Вроде бы в ленте. В общем, также купила в ленте. А нет, вот это в Леруа я покупала. Или в ленте. В общем, я уже забыла, где что я покупала. Но покупала я покупки у меня Леруа, лента. И я заказывала через интернет вот занавески, вот эти вот гирлянды, вот, забыла слова. Также купила вот такие вот золотые снежинки и золотого оленя. Это у меня все пойдет на елку, где-то может что-то на камин. И так, по несколько штук. Также купила вот такие вот цветочки. Только они, знаете, вот минус их в том, это бюджетная серия. Я их еще на елку даже не прицепляла, даже никуда вот не использовала. Они уже прямо осыпаются. Вот у нас тут золотой дождь идет. В общем, качество, конечно, но цена тоже оставляет желать лучшего. В размере 40 рублей, что ли, вот такой цветочек был один. Так что вот. И такие золотые бусы. В общем, что-то я сегодня нынче по золоту прошлась. Может быть, в следующем году буду докупать красное. Посмотрим. Буду покупать постепенно, чтобы не так сильно было накладно для нашего бюджета. И я купила в ленте. А нет, в Леруа или в ленте. Не помню. Я уже запуталась, потому что мы эти магазины ездили по несколько раз туда-сюда. Потому что то одно закупали, то другое. В общем, купила вот такой вот не очень хороший новогодний венок. Но мы его распушим и сделаем красивый венок из того, что у нас есть. Также я докупила вот такие вот маленькие шарики именно для венка. Красный, желтый. Гирлянды маленькие тоже для веночка. Я их отдельно заказала. Они стоят на Казани. Казань Экспресс, если у кого-то есть такой. Я заказывала их. Вот такая вот гирлянда. Гирлянда 14 рублей стоит. То есть тут 2 колокольчика, 2 палочки и 2 шарика. То есть вот она метровенькая идет. Но на всякие вот такие вот переделки, именно на елку я тоже такие вот использовала. Очень классно идет. Прямо на ура. Вот. И также увидела на Казани вот такие вот чудо-письма Деду Морозу. Такая, конечно, бумага. Я думала, она поплотнее, но ладно. Помялись даже при переезде. Вот такие вот письма Деду Морозу будем писать в ближайшие дни. Конечно, мы уже знаем, что они хотят, но пусть напишут еще раз Деду Морозу. Мы отправим, может быть.
В общем, письма Дед Морозу стоят на Казани тоже по 8 рублей. Нынче заказал. Так что нынче мы сделали упор на декор. Не знаю, конечно, что из этого получится, потому что декорировать мы будем в следующем видео, в следующие дни, потому что сейчас по плану у нас доделать ремонт, доделать немножко кое-какие недоделки и плюс наш камин, конечно же. Я не знаю, что я буду делать, именно ставить на камин, потому что у меня большая загвоздка в том, что все-таки поставить какую-то экспозицию, сделать на камин. Камин выглядит именно вот так. Вот у нас тут вот мое безобразие, которое сейчас вам показывала. В общем, видео сегодня получилось легкое, без уборки, без домашних дел. Сегодня настроились на Новый год. Но это не повод расслабляться. Нужно будет доделать вот эту вот стену. Это у нас ближайшее видео. Сегодня, завтра, послезавтра мы начнем уже ее оклеивать. Уже сделали здесь розетки. В общем, поставили розетки. И за телевизором у нас розетки стоят. И здесь сделали специально розетки для елки. Ну а на этом мы будем с вами прощаться. Всем всего хорошего, светлого, новогоднего чуда. Всем до новых встреч, новых видео и всем пока-пока.